Всем привет! Пошла в магазин и Лиду надо забрать. На улице минус 14, немножко идет снег, но у нас, видите, сохраняется, в общем, черное небо из-за того, что пасмурная погода и безветренно над нашим городом, ну и вот над Барнаулом. Ну а люди печки топят и машины ездят. И загазованность высокая, и получается черное небо у нас. Вообще дома темно, ну вообще на улице время обед, в общем как-то темно, мне кажется темно. Могло бы быть посветлее. Вот, а я пойду схожу сейчас в магазин. Даша заказала яблочки, а это молоко надо купить, ну и так по мелочам. Так, купила яйца. Вот самое главное, моя помощница пришла разбирать. Она взяла яблочки. Яблоки. 2 пакета молока. Так, 2 упаковочки печенек вот таких. Они по 18 рублей. Ну, 17,99. Йогурт белый. Вафельки. Творожок на ужин хочу, запеканку из яблок и йогурта в духовке. Так, хурма килограмм тоже, чуть там больше. И килограмм сахара. Так, вот. Сейчас достану, дочь. Так, ну и все. Моя покупка на 682 рубля. Да, все, убираем по местам. Все. Лида, ну-ка не дразни Дашу. Сейчас. Ты пришла, руки помыла? Да. Молодец. Ну все, убираем по местам. Даша ждала яблоки, но взяла вафельку и печеньку и побежала. Беру вот такие печенья, вот в такой упаковке, как ранешние, знаете. Вполне приличное печенье. 17,99. Молоко по 49 подорожало. Яблоки по 109. Яйца 64. Сахар 49 с копейками. Почти что 50. Хурма 76. Какая-то там на нее акция. Эти вафельки по 23. Не обмануть бы. Творог 2%, 200 грамм был по 53 рубля. Ну и вот этот йогурт, он 54. У меня опять компотик. Достала говядину. Гуляш, наверное, сделаю. Сейчас процежу компотик. Здесь у меня малина и красная смородина. Вчера что варила, выпили. Пока ягода есть замороженная, надо пить. Кстати, она, знаете, еще это у меня ягода с прошлого года. Поэтому в этом году вообще мало ягоды я заморозила. Все процедила. Все, он еще, правда, не остыл, но вчера они его и теплым пили. Так что вот так. Я, конечно же, не пью. Он там с сахаром и ягоды по системе только на завтрак. Сейчас вот это стечет по возможности, что и выкину. Вот. Все. А я занялась обедом своим. Это моя капустная запеканка. Ну, кто не помнит, где-нибудь здесь оставлю ссылку или в конце оставлю ссылку. Сейчас сюда налью водички, чтобы она потушилась. Яичко поджарю. На сухой сковороде, конечно же. Вот и все. Будет. Ну, если будет там у меня по граммам выходить, апельсинку добавлю, если что. Вот. Так что такой у меня будет обед.
Я занялась ужином. Здесь у меня говядина тушится. Сейчас потушится, буду обжаривать потом лук, морковку. Ну, в общем, обычный, как гуляш типа сделаю. А у меня это будет творожная запеканка. Здесь у меня творог, яйцо, йогурт натуральный. Я все блендером взбила, чтобы было немножко однородной массой. Сейчас выложу в силиконовую формочку. Мне нравится, что от нее все хорошо отстает, но она сама очень плохо отмывается. Это мне, конечно, не нравится. Вот так вот. Я люблю этот рецепт. Вкусно. Яблочки наши. Вот так буду туда, чтобы они утопли в твороге. Люблю, ну, вообще, как бы такой рецепт, что яблоко натирают, но я люблю яблоко, вот когда куском, что оно запеченное, очень вкусно. Еще если йогуртом потом полить обычным, ну, без сахара, который натуральный, то будет просто шикарно. Сверху посыплю корицей. Я, кстати, корицу и просто добавляю в чай, например, когда пью с молоком на обед. Тоже добавляю корицу, получается очень вкусно. Так. Ну и все. Ставлю в духовку и занимаюсь дальше ужином. В итоге на ужин у меня получилась отварная гречка и ну, что-то вроде бигоса. Здесь говядина тушеная с овощами и капустой. Очень вкусно. Готова моя запеканка. Она очень поднялась сегодня у меня. Видать, я ее прям хорошо взбила блендером. Этой порции мне хватит на 2 дня. Ну и подаю я ее с натуральным йогуртом. Заливаю йогуртом. Ну, вообще, смотрите по желанию. Здесь можно и какой-то фрукт еще разрешенный добавить. Так что здесь уж на ваше усмотрение. Либо выпить какой-то кисломолочный напиток, ряженку, кефир. Ну, чтобы без сахара было, естественно. Готов мой ужин. Всех накормила ужином. И, конечно же, мамам болеть нельзя. Домашние дела никто не отменяет. Такие, как, например, и разобрать стиранное белье. Это никогда не заканчивается. Поэтому приступаем к работе. Вылечила я свое горло. Оно уже перестало болеть. Потом 2 дня я себя чувствовала отлично. И вот именно в этот день у меня опять состояние моего здоровья ухудшилось. Началась какая-то слабость в теле, болит шея, болят ноги, болят, знаете, глаза, голова болит. В общем, состояние мое ухудшилось, померила температуру. Температура была 37,2. В принципе, невысокая, но состояние не очень хорошее. Поэтому на следующий день с утра я поехала на фильтр в больницу. Меня послушали, сказали, что у меня хрипы в легких, назначили лечение. Там и противовирусные, и от кашля, и от носа. Ну, в общем, полностью лечение. Муж мой на сегодня уже болеет 5-й день, и у него пропало обоняние. Ну, тест сдавать мы пока не хотим, потому что не вижу смысла от того, что мы сдадим тест или не сдадим. Лечение наше особо не поменяется. А в больнице мне сказали, что тесты делают только людям 65+ и беременным женщинам. Также я спросила, может быть, нам самим его сдать, на что мне сказали, что зачем вам это надо. Ну, если мне это не, ну как, им это не надо, то мне-то точно это не надо. Будем лечиться то, что прописали. На 8 декабря у меня прием у врача. Но опять же сказали, если вы себя будете чувствовать хорошо, то не приходите. Ну а у меня на сегодня последний рывок с домашними делами. Это посуда, ее немного, я решила помыть руками, потому что наклоняться и складывать в посудомойку тоже не могу. Все болит, болит вся спина. Состояние не очень хорошее, поэтому быстренько сейчас сполосну и все. Начала принимать я все, что мне прописали.
температура к вечеру у меня в четверг поднялась 37 и, ну, 7. Вот. Но вот сегодня уже утром в пятницу я проснулась без температуры, но мое состояние от этого не улучшилось. Также все болит. Болит спина, шея, голова, глазные яблоки. Все болит абсолютно. Я не знаю, у мужа уже перестала болеть голова. Но вот эти боли прошли. Я говорю, у тебя когда температура спала, тоже все болело? Он сказал, тоже все болело. Ну, не знаю, конечно. Сын у нас тоже заболел, поднялась температура у него в четверг вечером. Сейчас вызвала врача. Ой, он у нас и так просидел неделю дома, у него было красное горло. Ну, в общем, по итогу-то стало хуже. Хотели в пятницу идти за справкой, чтоб его, ну, в школу отправить, потому что я в больнице спросила, что нам делать с детьми, потому что если мы болеем, детям, может быть, тоже соблюдать режим. Но мне сказали, дети как ходили в школу, так пусть и ходят. Если они здоровы, то пусть ходят в школу. Мы совсем разболелись. 5 дней лечения. Поэтому я, ну, не то, что хочу не уйти от системы, нет, я хочу, ну, вот в лечение добавить там мед, да, морс, это все равно содержит в той или иной степени сахар. По системе это нельзя, но я считаю, что здесь уже теперь не система, главное, а здоровье. Вот, поэтому на время лечения сделаю себе такие поблажки. Ну и вообще, конечно, ничего, никаких, знаете, на весы вставать не буду. Потому что, когда принимаешь таблетки, то, естественно, вес может остановиться, либо вообще поползти вверх, потому что таблетки, они там же и крахмал, все в составе есть. Вот, поэтому такие дела. Мы совсем заболели все. Ох, не знаю, очень плохо себя чувствую, очень болит голова. Ну, в общем, тест на коронавирус мы не сдаем. Не знаю, мужу на работе сказали, не надо сдавать. Независимо от того, подтвердится коронавирус или не подтвердится коронавирус, не думаю, что кардинально изменится лечение, потому что я, как поняла, у всех оно вообще стандартное под копирку. Поэтому, ну, побольше отдыхать, обильное питье. И вот. Так что, не знаю, если сильнее разболеемся, то, наверное, на следующей неделе видео не будет. Ну, в общем, по самочувствию буду. Конечно, готовка, это все никто не отменял, но, в общем, я себя чувствую ужасно и ничего не хочу снимать. Вот. В общем, не хочу, я бы с удовольствием. Мне тяжело, мне даже стоять тяжело. Вот, поэтому в основном я либо горизонтальное положение принимаю, там, либо на кресле полулежа. Вот, так что вот так. Ну, ладненько, все, буду на сегодня прощаться. Всем пока-пока, до новых встреч. Не болейте, не теряйте нас, конечно же. Я никуда не денусь, просто немножко поболею. Все, пока-пока.